Радуйся, благодатная. Господь с тобою. Благословенна ты между женами. Не бойся, Мария, ибо ты обрела благодать у Бога. И вот, зачнешь и родишь сына, и наречешь ему имя Иисус. Он будет велик и наречется Сыном Всевышнего. И даст ему Господь Бог престол Давида, отца его, и будет царствовать над домом Иакова вовеки, и царству его не будет конца. Как будет это, когда я мужа не знаю? Дух Святой найдет на тебя, и сила Всевышнего осенит тебя. Посему и рождаемое святое дитя наречется Сыном Божиим. Вот и Елисавета, родственница твоя, называемая неплодной, и она зачала сына в старости своей, и ей уже 6-й месяц. Ибо у Бога не останется бессильным никакое слово. Все раба Господня, да будет мне по слову. Thank you.